привет, я Артем Болетов. В этом выпуске я завершаю рассказ о перспективах и отсутствии их у хоккейных клубов Национальной хоккейной лиги на завоевание Кубка Стэнли в этом сезоне. Завершаем рассказ разговором о дивизионе Метрополитен. Нью-Йорк Рейнджерс, к сожалению, к огромному сожалению, не смогут стучать в чемпионскую дверь в этом сезоне. С другой стороны, это продуманный тактический шаг. Генеральный менеджер команды Джефф Гортон и президент команды Глен Сеттер написали открытое письмо поклонникам Рейнджерс зимой, сказав о том, что ставка будет сделана отныне на молодых игроков, а не на политику выиграть сейчас во что бы то ни стало. Верный, грамотный подход. И в межсезонье Рейнджерс не подписали дорогостоящих и необходимых ветеранов. Все выглядит так, что подрастающее поколение сверх перспективные Лис Андерсон и Филипп Хиттл получат места в основном составе. Ну а на драфте 2018 Рейнджерс вообще заполучили 3 пика. Это форвард, весьма перспективный Виталий Кравцов, и также 2 защитника. Кеандре Миллер и Нильс Лунквист. Да, еще один Лунквист в составе Рейнджерс, но, правда, пишется через Кей, а не через Кью. Справедливости ради, надо сказать, что эти защитники все же не на уровне того же Расмуса Долина, но Виталий Кравцов пока еще не Конор Макдэвид. Таким образом, тактически Нью-Йорк Рейнджерс выгоднее было бы вообще закончить сезон где-то у днища турнирной таблицы для того, чтобы в 2019 году вновь получить шанс на высокий драфт-пик. Но здесь вопрос к королю Хенрику, конечно же, тому самому Лунквисту с буквой Q. Вряд ли этот гарантированный участник зала хоккейной славы согласится на то, чтобы болтаться где-то в днище. Он продолжит ловить шайбы. Нью-Йорк Айлендерс также не станут стучать в чемпионские двери, хотя им того очень хотелось бы. Джон Таверес из команды ушел. Это, по сути, невосполнимая потеря. Да, пришел новый генеральный менеджер, хорошо известный Ламарелло, с ним пришли в Нью-Йорк Айлендерс те же Мэтт Мартин, Лео Комаров и Валтери Филппол, например. Игроки, в особенности применительно Комарову и Мартину, играющие на шатдауне. Ну, игроки опытные, возрастные. С другой стороны, в системе Нью-Йорк Айлендерс, точнее в составе команды, есть Мэтью Барзал, который завершил предыдущий сезон, завоевав Колдер Трофи как лучший новичок. Это был лучший дебютный сезон со времен Евгения Малкина в 2006-2007 годах. Драфт для Айлендерс тоже прошел очень даже здорово. Они сумели получить Оливера Вальстрема, весьма эффективного снайпера, и перспективного защитника Ноа Добсона, который к тому же очень здорово владеет шайбой и умеет доставлять ее к воротам. Ну а Райан Поллок, играя в защите, продемонстрировал свою физическую готовность к тому, чтобы проводить огромное количество игрового времени на льду и брать на себя львиную долю ответственности, играя в защите. А хорошим, или продолжая хорошим, в качестве главного тренера в Нью-Йорк Айлендерс теперь будет работать Барри Тротс, только что завоевавший Кубок Стэнли в составе Вашингтон Кэпиталс. С ним же в команду пришел Митч Корн, легендарнейший тренер вратарей, благодаря работе с которым Брейден Холби вышел, по сути, на элитный уровень. Так что надежды у Айлендерс есть, и в течение парочки сезонов перестройка завершится, и они вновь выйдут на уровень конкурентоспособной команды, настоящей угрозы. Каролина Харрикейнс. Та ситуация, когда поднимаешь руки, чтобы постучать в дверь, но вместо того разводишь их в стороны. С одной стороны, начиналось все очень неплохо. У команды сменился владелец. Им стал Том Дандон. Соответственно, сменились и генеральный менеджер, и главный тренер. И в состав команды пришли Даги Хэмилтон, Майкл Ферланд и Эдам Фокс. Кроме того, Каролины сумели подписать Келвина Дехана, защитником, по сути, элитного уровня, причем подписали его на весьма выгодном контракте для свободного агента. И после этого началось совершенно необъяснимое. Джеффа Скиннера, помните, да? Так вот, его в составе Каролины больше нет. А этот парень в течение 3 предыдущих сезонов забросил на 34 шайбы больше, чем кто-либо еще в Каролине. Что получили за этого снайпера? Гарантированно выдающегося снайпера, надо сказать. А получили вместо такого жареного журавля надежду на синицу, которая, может быть, в небе пролетит. Ну, то есть, по сути, перспективный Клифф Пу. Кстати, довольно забавно звучит эта фамилия по-английски.
Кто английский знает, тот поймет. И 3 драфт-пика. 2019 второй раунд, 2020 третий раунд и 2020 шестой раунд. Вместо Джеффа Скиннера. Проспект и непонятные драфт-пики. Такие вещи попросту не поддаются объяснению. Соответственно, надежда Каролины на светлое будущее и на то, чтобы прекратить серию из 9 подряд невыходов в плей-офф, пока что, к сожалению, остается очень немного. Впрочем, как и шансов. А Нью-Джерси Дэвилс начинают довольно уверенно колотить в дверь, хотя пока что открыть ее им будет нелегко. Ну, во-первых, межсезонье прошло для них продуктивно, в том плане, что изменений в составе не будет. Таким образом, делаем вывод, что генеральный менеджер команды Рэй Шеррод по-прежнему ставит на Тейлора Холла, самого полезного игрока, и молодежь, такую как Ника Хишер и Уилл Бутчер. Они провели совершенно шикарные дебютные сезоны и, равно как и Тейлор Холл, превратились в игроков, вокруг которых команда будет строиться. Нью-Джерси Дэвилс делают ставку на долгосрочную перспективу. Им не нужно выигрывать прямо сейчас, они начнут это делать где-то через сезон, может быть, 2. Тогда они превратятся в ту хоккейную мощь, с которой станут считаться все соискатели Кубка Стэнли. Поклонникам дьяволов остается лишь запастись терпением. Но хоккей они в этом сезоне продемонстрируют шикарный. Филадельфия Флайерс тоже громко и уверенно колотят в чемпионскую дверь, хотя открыть ее пока что им тоже довольно сложно. Тем не менее, Клод Жиро закончил сезон, предыдущий на 2-м месте среди бомбардиров. Он играет с Кутюрье, двусторонним хоккейным гением, и с ветераном Джеймсом Ван Римсдайком. Это, по сути, весьма элитное звено. Кроме того, есть Джейкоб Ворочек и Уэйн Симмонс, которые добавляют мощи и загруженности ударным линиям, ударным звеньям Филадельфия Флайерс. Трэвис Коннектны получал возможность отыграть в первом звене, и эту возможность реализовывал очень здорово. Он продемонстрировал способность забивать, играя на острие атаки. И наверняка лишь улучшит свою игру. Равно как и Патрик Нолан, задрафтованный под 2-м номером в 2017 году. Правда, для него дебютный сезон прошел, возможно, несколько тише, чем ожидалось. В защите уже блещут Иван Проворов и Шейн Гостисбер. Они молодые игроки, но уже успели обрести в хорошем смысле звездный статус. Ну а Трэвис Сенхайм и Филипп Майерс постепенно до этого статуса добираются, развивая свою игру. Качество игры вратарей Филадельфии Флайерс — это привычный камень преткновения, когда речь заходит об общем качестве игры команды. Но есть одно очень большое и хорошее «но». Это «но» зовут Картер Харт. Как только Картер Харт получит шанс попасть в Национальную хоккейную лигу, а это случится где-то, наверное, через сезон, в тот момент лучшие игроки команды также достигнут своего спортивного игрового пика. И тогда, в сезоне 2019-20, вполне возможно, Филадельфия Флайерс превратятся в настоящего монстра. Коламбус Блю Джекетс. А у них ситуация такая, что нужно стучать как можно сильнее и побеждать сейчас. Или непонятно когда. То есть, с одной стороны, на бумаге все кажется и неплохо. В защите у них играет тандем, наверное, лучших защитников в возрасте до 25 лет. Это Зак Виенски и Сет Джонс. Центрфорвард Пьер-Люк Дюбуа был задрафтован лишь 2 года назад, и он претендует на то, чтобы превратиться в центрфорварда номер 1 в составе команды. И претендует обоснованно. Но тут же смотрим на оборотную сторону медали. А на оборотной стороне Сергей Бобровский и Артемий Панарин. Сергей Бобровский дважды обладатель Vezina трофи, а Артемий Панарин лучший бомбардир команды. В следующем сезоне оба игрока получат уровень неограниченно свободных агентов. Слухов об уходе Панарина, точнее о желании Панарина покинуть команду более чем достаточно. Поэтому Коламбусу именно сейчас, именно в сезоне 2018-19 нужно достичь максимального успеха. Иначе Панарин, скорее всего, уйдет. Что будет с Бобровским, опять же, непонятно, но не факт, что Коламбус Блю Джекетс сумеют его удержать по истечении этого сезона. Вашингтон Капиталс, действующие обладатели Кубка Стэнли, команда рассчитывает на игроков, которые, возможно, уже достигли пика своей игровой формы. Александру Овечкину 32 года, Никласу Бэкстрему 30,
а Ти-Джи Оши 31 год. Они по-прежнему в отличной форме, но нет никакой гарантии, что они продолжат играть столь же результативно, как и, например, в предыдущем сезоне, который Овечкин завершил как лучший снайпер НХЛ. Кроме того, Джон Карлсон, основной защитник команды, Брейден Холби, главный вратарь номер 1, они тоже достигли пика формы. Есть, конечно же, Евгений Кузнецов, есть Дмитрий Орлов, они помоложе, они достигают сейчас идеальной игровой формы. Без них, естественно, чемпионский титул команды не завоевал бы в 2018 году. И да, Кузнецов и Орлов могут рассчитывать на бешеное количество сезонов, пока они преодолеют рубеж пика формы. С другой стороны, парни постарше рассчитывать на такое же бешеное количество этих сезонов уже не могут. Кэпс нужно выигрывать сейчас. То же самое нужно делать Питтсбург Пингвинс. Это команда, которой в данный момент уже нечего терять. Они выиграли 2 Кубка Стэнли в течение 3 последних сезонов. Они хотят повторить успех, выиграть 3-й кубок, соответственно, в 4 сезонах. Как и Кэпс, они рассчитывают на ядро команды, которое состоит из зрелых игроков. Интересно, что Питтсбург Пингвинс получали право выбора в первом раунде драфта в течение 5 последних сезонов лишь однажды. Это был Каспери Капанин, и его в составе команды больше нет, поскольку он был частью обмена на Фила Кессела. В фан-клубе команды сложно в данный момент выделить сверхперспективных игроков, способных по качеству игры где-то даже хотя бы попробовать приблизиться к тем же Евгению Малкину и Сидни Кросби. Но пока Евгений и Сидни остаются на пике своей формы, Питтсбург Пингвинс и генеральный менеджер Джим Раттерфорд прекрасно осознают, что это время побеждать. И это время сейчас. Но как только Кросби и Малкин, а также главный защитник команды Крис Леттенг начнут терять форму, а это неминуемо, к огромному сожалению, произойдет, команда также довольно быстро окажется на дне Национальной хоккейной лиги. Это то, что мы сейчас наблюдаем в контексте Чикаго Блэкхокс. Звезды чикагской команды, к сожалению, погасли. Звезды питтсбургской пока что светят. И у них, возможно, в этом сезоне последний шанс выстрелить и добиться победы. Такие вот ошеломительные истории относительно шансов команд на выигрыш Кубка Стэнли. Тяжеловесы пока что все-таки в основном сконцентрированы в Центральном дивизионе и в Атлантическом. Борьба в Тихоокеанском будет плотная, но сложно сказать, что там есть команда, способная по-настоящему бороться за Кубок Стэнли. В дивизионе Метрополитен все, как всегда, сложно, но противостояние Овечкина против Кросби наверняка вновь нам предстоит увидеть. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал. Пока, всем добра.